Вітаю, вы дивитесь ОТБ. Я Ольга Шевченко. это программа депутатский звіт. сегодняшний сьогоднішній співрозмовник народний депутат України представник опозиційного блоку Михайло Добкин. Здравствуйте, Михайло Маркович. Здравствуйте. Сьогодні, как в экспертных кругах, так и в разговорах обычных граждан, наших со соотечественников, превалирующая тема является тема политической ситуации, социально-политической ситуации в нашей стране. Как вы ее оцениваете в целом и в частности, как оцениваете состояние? экономики сегодня. Прежде всего, позвольте вас в канун Великого Дня Победы поздравить с этим прекрасным праздником, поздравить всех моих земляков и пожелать всем в этот день такого же воодушевления, которое было присуще все предшествующие годы в этот день, когда мы проводили парады и когда мы просто поздравляли ветеранов. Что касается социально-политической ситуации в стране, она уже который месяц... Остается очень напряженной. Тревога висит в воздухе. Эта тревога и имеет экономические составляющие, политические. Сегодня уже переживание за безопасность своих родственников, детей и близких уже вошло в привычку для наших людей. Не думаю, что это естественное природное состояние. Все хотят как можно быстрее от этого избавиться. Надеюсь, что этот год станет, ну, хотелось бы, по крайней мере, последним годом, когда люди испытывают такую тревогу за свою жизнь, за жизнь своих близких и неопределенность в ближайшем будущем. Надеетесь на э, мирное решение конфликта в Донбассе и что в конце концов мир придет в Украину? В основе успешных решений в нашей стране лежит мир. Другого пути нет. Война ⁇ это голод, война ⁇ это смерть, война ⁇ это разруха и ничего хорошего она с собой не приносит. Сегодня, на мой взгляд, все уже окончательно для себя определились, что только лишь с миром возможно экономическое развитие в нашем государстве, возможно разумная социальная политика, возможно остановить рост цен, возможно разобраться с низкими, по большому счету нищенскими зарплатами и пенсиями и так дальше не будет ничего без мира. Поэтому, конечно же, в основе всего лежит желание, простое человеческое желание, чтобы в нашей стране был мир. Тем более, это очень актуально в канун 9 мая, когда наш народ не понаслышке, особенно старшее поколение, знает, какой ценой дается мир, и что для этого нужно сделать, и какие лишения нужно пройти, и как нужно потом мир беречь, чтобы никогда больше на нашу землю война не приходила. Война часто называлась, называется представителями правительства одной из причин протормаживания, э, реформирования такого ожидаемого в нашей стране. Как вот на сегодня вы оцениваете ход тех реформ, которые уже начаты, и проекты тех реформ, которые предлагает к реализации правительства Яценюка сегодня? Реальных реформ я не вижу. Я думаю, не видят их и подавляющее большинство граждан нашей страны есть декларации о реформах, есть намерение провести реформы, есть отчеты о каких-то уже якобы проведенных реформах, но реформ нет. Те, кто находится внутри реформаторских процессов, они живут своей жизнью. Им кажется, что они управляют невидимыми ниточками, и наша страна начинает шаг за шагом меняться к лучшему. Я не знаю, как происходит лично в их жизни, может, там что-то к лучшему и меняется. Но если взять подавляющее большинство жителей нашей страны, и посмотреть их глазами на проведение реформ, то людям становится жизнь все сложнее и сложнее. Если бы хотя бы люди понимали, что будет после завершения этих реформ, ради чего им приходится терпеть, что в конце концов наше общество получит, что значительно улучшит, облегчит или сделает более цивилизованным нашу жизнь. Нет понимания, нет стратегии, нет э, аргументированных э, объяснений, ради чего нашу страну вовлекли в такие сложные политические, социальные, экономические катаклизмы, и что вообще хотят с ней сделать. И, на мой взгляд, вместо того, чтобы рапортовать о хорошо проведенных реформах, вместо того, чтобы за европейское сообщество сообщать, что всем все нравится, и у нас полный порядок, и мы уже там на пути к процветанию. Нужно просто реально трезво посмотреть на, не, на нынешнюю ситуацию, посмотреть на возможности людей, смогут ли они пережить в кавычках проводимые реформы, смогут ли они перетерпеть весь тот ужас и кошмар, который сегодня обрушился на подавляющее большинство украинских семей, независимо от того, где они живут. Я думаю, что если сравнивать то, что у нас сейчас происходит с чем-то, то, наверное больше всего это похоже на какую-то испытательную лабораторию, где должны получить какой-то результат, какой не знают, как его достичь не знают, но вот пытаются экспериментируют и смотрят, что из этого получится. Критику, наверное, можно считать полезной, конструктивной в том случае, когда предлагается какая-то альтернатива и предлагаются свои решения. Имеете ли вы свои какие-то предложения и видения? Несомненно, ситуации? я думаю, что многие мои земляки имели возможность видеть часть информации или слышать часть информации о заседании оппозиционного правительства, которое проводилось в Харькове. Там были затронуты темы реформы местного самоуправления, там был затронут экономический блок, финансовый блок, блок жилищно-коммунального хозяйства и вопросы, связанные с образованием. На сегодняшний момент в основе всех позитивных изменений в нашей стране должен лежать мир, то, о чем мы с вами говорили. Если мы всем обществом будем работать на войну, если все средства, которые высвобождаются в и так небольшом украинском бюджете, будут направлены на приобретение новых танков, патронов, автоматов, то жизнь с нами, наша с вами, она и будет, как на войне, как на пороховой бочке. Несомненно, мы обязаны иметь сильную армию. Как, как показывает современная жизнь, очень много внешних вызовов проходит мимо тебя, если ты имеешь современную, подготовленную армию, которая готова отразить любые попытки, посягательства на твою территорию, на твой суверенитет. Но мы не можем иметь сильную армию в ущерб всему остальному обществу. Я согласен, в сложной ситуации для страны все общество объединяется, терпит лишения и работает исключительно на то, чтобы добиться победы. Но давайте посмотрим реально в лицо существующим проблемам. Современный Донбасс, он нужен Украине? Несомненно, нужен. Нам Донбасс нужен с людьми и с инфраструктурой, несомненно. Поэтому чем быстрее закончатся боевые действия, тем больше останется живых людей и больше останется инфраструктуры на Донбассе. А Донбасс – это огромная часть экономики нашей страны. На сегодняшний момент наши проблемы внутри Украины связаны в том числе с невозможностью Донбассом полноценно работать на благо страны. И экономика Украины пробуксовывает. Мы можем взять на сегодняшний момент любую отрасль жизнедеятельности нашего общества. И мы увидим, что сегодня многие... Псевдореформы делаются не для того, чтобы улучшить систему образования, систему профессионального обучения, социальную политику. Они делаются исключительно для того, чтобы вписаться в существующую систему потребностей власти в идеологическом наполнении всей части нашей жизни. Можно говорить об учебниках истории, можно говорить сегодня о попытках переписать историю и заставить нас праздновать несуществующие ранее для нашей страны праздники, в том числе и попытку перенести празднование с 9 на 8 мая. Я не знаю, как кто, но лично для меня 9 мая навсегда будет единственным днем победы, который буду отмечать. Я могу отмечать любые другие праздники, но самый главный праздник будет всегда 9 мая. Так было, так есть и так будет для большинства людей. Это неотъемлемая часть нашей жизни. Так вот, невозможно сегодня пытаться настроить экономику на позитивный лад, с одной стороны финансируя постоянно армию, а с другой стороны направляя все свои усилия на то, чтобы вычеркнуть, стереть из памяти людей все, что было связано с их прошлым, которое не вписывается в парадигму представления, как должно быть в Украине, нынешних властей. Поэтому по каждому направлению. У нас есть свои предложения, которые мы в качестве законопроекта, альтернативных решений, подаем в Верховную Раду или направляем для общественной экспертизы. И люди на сегодняшний момент, видя эту альтернативу или начиная видеть эту альтернативу, будут иметь возможность выбора или сравнения, как делается и как предлагается сделать. Я думаю, что высокие рейтинги оппозиционного блока сегодня уже по стране, а не только по юго-восточным областям свидетельство того, что люди уже понимают, кто что может сделать и дают свою оценку, кто реально может вывести страну из того состояния, в которое она попала. Вы долгое время проработали в органах местного самоуправления, в органах государственной власти. Сегодня в оппозиционном правительстве вы отвечаете за направление реформирования органов местного самоуправления. В какие сроки, каким образом вы видите реформирование, завершение реформ, административно-территориальной реформы, реформы органов местного самоуправления, таким образом, чтобы местные громады могли стать самостоятельными? Все годы независимости. Наши территории управляются из Киева. Когда-то было чуть больше полномочий на местах, когда-то чуть меньше. Но, в принципе, если проанализировать видение каждого президента Украины в различные периоды истории нашего государства, то каждый президент пытался максимально централизовать все полномочия, при этом на выборах декларируя, что он будет отдавать полномочия на места. Не исключением является и нынешний президент, который на на прошлых выборах в 2014 году, как и другие кандидаты, декларировал максимальную децентрализацию и передачу максимума полномочий для того, чтобы территории управляли здесь, на местах, самостоятельно, местными региональными элитами. За прошедший год, с момента выборов, я не вижу сегодня серьезных предложений по изменению законодательства, где от центра в сторону регионов были переданы широкие экономические и финансовые права, которые позволяли бы эффективно управлять территориями. 23 года управления из центра. Добились ли мы бурного развития наших регионов? Абсолютно нет. В лучшем случае президент поливал золотым дождем ту часть украинской территории, откуда был родом или где имел максимальную поддержку. Но со сменой президента этот золотой дождь переходил из одного места в другое. Поэтому Неравномерное распределение средств, отсутствие системы финансирования регионов так, чтобы не было датируемых, дотационных, привело к тому, что сегодня мы не видим развитые регионы, мы видим сегодня попытки отдельных руководителей городов, областей навести на месте порядок, но все это делается чаще всего вопреки, а не благодаря. Пришло время действительно передать максимальные права сюда. Я, как человек, с длительным опытом работы в органах местного самоуправления и местной государственной власти, хочу вам сказать, что как минимум хуже не будет. Это как минимум. Нет проблем в передаче полномочий на места. Нужна политическая воля. И все. Одно решение, как говорится, и процесс пошел, который уже не остановить. Чем должно заниматься государство? Конечно же внешней политикой, обороной, безопасностью национальной несомненно, управлением инфраструктурными национальными проектами, которые территориально могут быть расположены в разных регионах, но они несут такую значимость для нашего государства, что центр управления должен быть один из столицы нашей, нашего государства. Но все остальное, почему до сих пор должно оставаться в ведении министерств, ведомств и других различных центральных органов власти, доходит до абсурда. И доходило до абсурда, когда согласование на эксплуатацию здания допустим, в Харькове, нужно получать в Киеве. Хотя все документы и специалисты находятся здесь. Документы нужно вести в Киев. Мы говорим сегодня о неудобстве, мы говорим все о неэффективности, мы говорим сегодня еще и о коррупционной составляющей. Поэтому все, что может управляться на местах, нужно дать на места. Причем с одним очень важным замечанием. Чтобы мы вместо одного центра управления, которым сейчас является Киев, не получили 25 центров управления, чтобы Харьков не стал вместо Киева местом распределения средств. Харьков, как областной центр, конечно же, должен все свои вопросы решать самостоятельно. Но жители Лозовой, жители Купенска, жители там, Первомайского района, они должны точно так же получить полномочия по управлению своими территориями, которые Киев будет передавать на областные центры. И областной совет не должен быть мини-верховной радой, которая будет распределять благо, а исполнительный комитет, который обязан появиться на смену областным администрациям, не будет против кабинета министра, который будет давать по принципу ты мне нравишься, на тебе больше денег, не нравишься, не получишь ничего. Настоящее местное самоуправление, такое, как есть давно уже, очень давно уже, в успешных развитых европейских государствах, должно появиться в Украине. А местная государственная власть должна э, перестать управляться наместниками президента. Я, кстати, эту тему поднимал еще, когда сам работал главой администрации в Харьковской области, потому что получался постоянный конфликт интересов. Обл. администрация сама находит пути для своей работы, сама предлагает финансирование, потом сама себя контролирует. Единственная обязанность областного совета ⁇ это перераспределить деньги по предложению областной администрации и потом раз в год заслушать отчет об исполнении финансового, главного финансового документа региона. Поэтому не должно такого быть. Должны быть исполнительные комитеты, должен руководитель региона избираться на прямых выборах всеми жителями, допустим, если говорим о Харькове, Харьковской области, и нести ответственность перед ними. И отвечать за то, что здесь происходит перед людьми, а не перед Киевом. Тогда интересы жителей Харьковской области и интересы которые есть в Киеве, не будут расходиться. Встречаемся с вами накануне э, праздника Великой Победы. И так или иначе, вокруг этой темы все равно строятся разговоры. К этой теме возвращаемся. На протяжении нескольких последних лет символом победы на постсоветском пространстве была Георгиевская ленточка. Изменились ли ваши предпочтения относительно символики в связи с происходящими в нашей стране событиями на сегодня? А как может меняться отношение к символике? Вот раньше Советский Союз символизировался там серб, молот, пятиконечная звезда, красный флаг. Пришло время, начал распадаться Союз, и в начале 90-х нам начали говорить, что это неправильные символы, их нужно забыть, их нужно стереть. А как их сотрешь со знамени Победы, которая каждый год на 9 мая выносится, или выносилась, не знаю, как будет в этом году, на всех главных площадях областных центров и небольших городов. Как забыть Георгиевскую ленточку, если она является не неотъемлемым атрибутом ордена славы, которые украшают грудь наиболее отважных и выдающихся воинов нашей страны? Как мы можем разделить символы, как мы можем разделить это все на национальности, на народы, если, как говорят люди, у советского воина национальности нет, и все символы, которые на нем есть? от пятиконечной звезды на каске, от флага, который он держит в руках, или боевого знамени, от орденов. Они вместе с ним неотъемлемо разъезжались в Россию, в Украину, в Казахстан, в Белоруссию, в Армению, в Грузию, во все советские республики. Во все уголки, откуда люди были призваны на защиту сначала своей страны, а потом Европы от фашизма. Никогда не изменится мое отношение к георгиевской ленточке. Никогда. Ведь не может меняться отношение от того, как ее используют. Понимаете, не может. Оно либо есть у тебя сформированное, либо нет. Если по каким-то обстоятельствам для безопасности, для сохранения спокойствия нужно ограничить себя в использовании каких-то символов, с этим я еще согласиться могу. У нас сегодня очень непростая ситуация. И я не вижу в самой Георгиевской ленточке какую-то угрозу, которую она может нести там, для жителей Харькова, Харьковской области. Но я вижу угрозу, которую может нести Георгиевская ленточка для жизни тех пенсионеров или ветеранов или молодых людей, которые выйдут сегодня на площадь и попадут в поле зрения патриотически, как сейчас модно говорить, настроенная молодежь. Как лично вы планируете провести день нынешней юбилейной годовщины Победы? Мое решение как я проводил этот день, было сформировано под впечатлениями, которые я до сих пор ношу в своем сердце, на одной из встреч с ветеранами. Ветераны, понимая, что в этом году, как и в прошлом, не удастся полноценно отпраздновать 9 мая, так как они привыкли в Харьков, так как любят харьковчане, так как они хотят. они делегировали мне право от их имени совершить 9 мая поездку в Берлин, в Трептов парк, возложить цветы к могиле неизвестного солдата, от ветеранов, от харьковчан, от жителей Харьковской области. И передали мне знамя победы, ну одну из копий знамени победы, которая, надеюсь, совершит со мной. Вот этот вояж. Знаете, как иконы на святых местах освещают. Вот. Любая икона, которая побывала в храме Гроба Господня, становится уже освященной и несет определенную благодать. Так, я думаю, и это знамя, которое я обязательно привезу назад и передам ветеранам, будет нести частичку того светлого и хорошего, что навсегда в наших сердцах есть и будет, и связано с Великим Днем Победы, с Днем освобождения Европы от фашизма, с Днем Победы советского народа в той непростой войне. Спасибо за інтерв'ю. Спасибо, що знайшли время прийти в нашу студію. Хочу подякувати і нашим глядачам за увагу і нагадати, що сьогодні в рамках програми депутатський звіт спілкувалися з народним депутатом України представником опозиційного блоку Михайлом Добкіном. На все добре зі святом з днем великої перемоги.